Дорогие мои, наша любимая тема стучит, гремит, на пороге стоит. Что же нас ожидает хорошего в ближайшее время? Давайте посмотрим. Итак. Ох, ну посмотрите, а для кого-то у нас идет медленно, но верно, стабильность в вашу жизнь, да, потому что, ну, это карта стабильности, это карта дохода, да, он приходит медленно, но это стабильный доход, это стабильное пополнение вашего дохода, да. Для кого-то, мои хорошие, здесь идет, ну, кто-то будет оборачиваться назад в прошлое и пытаться что-то вернуть. Не смотрите в прошлое, да, поднимайте головки и смотрите на будущее. У нас эта карта уже была, потому что будущее готовит вам интересные сюрпризы, да, посмотрите, будете выбирать, что же лучше, да, будете строить какие-то планы, долгоиграющие планы, да, с перспективами, но для этого вам нужно отвернуться от прошлого, да, нужно посмотреть в настоящее и в будущее, потому что перспективы будут, здесь нужно разрушать прошлое, здесь нужно от этого уходить, иначе высшие силы поставят вас в такую ситуацию, что вам придется просто уйти, и обычно это тогда болезненно, поэтому нужно делать вот, ну, вовремя и самим, да. Ну, конечно, посмотрите, здесь у нас вот двоечка жезлов, а тут уже и троечка жезлов. Кто сам разрушит, кто сам уйдет, кто сам сделает вот эту вот чистку вашей ситуации, да. Тут из двоечки жезлов у нас идет троечка жезлов, а это открытие дорог. Но посмотрите, это же перспективы, мои хорошие, посмотрите. Вы только мечтали об этом, а эти перспективы будут, посмотрите, как планомерно и как классно входить в вашу жизнь. Вы видите, у вас тут неограниченные перспективы появляются, да? Туз кубков. Но здесь я больше даже и не буду вытаскивать никаких карт, потому что, мои хорошие, перспективы по троечке жезлов, это долгоиграющие перспективы, как я и говорила уже, да? У нас все каналы взаимосвязаны. Канал любви, канал денег. Убирайте то, что уже отжило, и все каналы будут открываться, понимаете? Счастье, любовь, деньги, это все будет открываться, все каналы будут открываться, если вы поставите точку в том, что уже не функционирует, что уже не живо, да, что по тузу кубков это идет новое, это новая любовь, наполнение, это гармония, это стабильность, это счастье, чего я вам и желаю.